Ровно каждое лето с детства я езжу на пару недель в деревню навестить деда. И 4 года назад в один из таких визитов случилось кое-что весьма странное и загадочное. Я, как обычно, приехал к нему в середине июня, разложился и приготовился к 2 неделям размеренной деревенской жизни. Обычный частный деревянный одноэтажный дом с лестницей на чердак в маленьком коридоре, который закрывается дверьми с двух сторон. В один из дней дед уехал рано утром на рыбалку, а я остался дома. Рыбалку я не люблю. Проснулся, умылся, сел завтракать, и вдруг слышу прямо за дверью из места, где должна стоять лестница, ведущая на чердак, стук. Честное слово, размеренное глухое постукивание. На пару секунд я застыл, а потом резко бросил в самую дальнюю в доме комнату, подальше от этого места. Кошка сидела тут же, на кровати неподвижно, напряженно глядя в сторону стука. Я запрыгнул на кровать рядом с ней и прислушался. Стук не прекращался, но через час внезапно стих. Я не хотел выходить из дома через тот коридор, и поэтому вылез через окно. Ждал деда на улице около 2 часов, сам зайти не решался. В следующие дни всегда, когда я оставался дома, повторялся абсолютно тот же стук со стороны чердачной лестницы в темном коридоре. Первые разы я при появлении его сразу лез из дома через окно, а потом и вовсе перестал оставаться дома один. В таком аду пошло мое лето. Я вернулся в город и забыл об этой истории. На следующий год ехать отказался, придумав подходящую причину. И вот, наконец, в этом году я решился поехать в деревню вновь. Встретившись на второй день с друзьями, под вечер мы решили зайти ко мне. Деда дома не было, видимо, сидел у соседей. Я решил рассказать им о событиях того лета. И тогда кто-то предложил взять фонари и проверить, что там на чердаке. Нас было несколько, поэтому бояться было нечего. С фонарями мы забрались на чердак по лестнице, веяло холодом. Чердак был темный, без освещения, абсолютно мрачный и загадочный. Где-то по углам шуршали крысы. Все было в паутине и стружках. Пробыв там около 20 минут, мы так ничего и не нашли. Все спустились вниз, и за всеми полез я, взяв пару журналов с чердака. Спускаясь по лестнице, случилось невообразимое. Дверь надо мной с огромной силой захлопнулась. Сама. Это невозможно, так как ветра там никакого не было. Клянусь, это случилось прямо у меня под носом. Тем все и закончилось. Больше с тех пор ничего странного не происходило.